Здравствуйте, уважаемые зрители моего канала. И сегодня у меня на обзоре швейцарский ножик Victorinox Cyber-Tool. Это Cyber-Tool Light, оснащенный фонариком. Отличается он от обычного Victorinox тем, что у него присутствуют вот такие вот прозрачные панели глянцевые, очень красивый, на мой взгляд. И, конечно же, специфический набор инструментов. Конкретно в этом мультитуле у нас имеется фонарик. Стоит отметить, что серия мультитулов, то есть швейцарских ножей, которая называется Cyber-Tool, она довольно большая. И есть разные наборы инструментов, в том числе Cyber-Tool именно Light. Бывают разные наборы, от очень маленьких до очень больших. Что есть именно вот в этом швейцарском ноже? Тут есть стандартная зубочистка и пинцет, если можно это так назвать. Не знаю, кто станет зубы чистить, но все же. Далее фонарик, как я уже сказал, маломощный такой фонарик, но тем не менее что-то присветить можно. Чтобы заменить батарейки, нужно его откинуть. И вот здесь вот есть такая вот панелька, которая раскрывается, можно их заменить. Далее отвертка Phillips. Простая плоская отвертка с открывалкой для бутылок, совмещенная. Открыватель для консервов, совмещенный с мини-мини отверточкой маленькой, плоской. Микролезвие. И, наконец, стандартное лезвие. То, с чего надо было начать. Насколько я знаю, эти ножи изготавливают из стали 420, обычной нержавеющей стали. Здесь вот надпись, по-моему, на французском, Officier Suisse, что значит швейцарский офицер. Victorinox Swiss Made Stainless. Сделано в Швейцарии, Victorinox, нержавеющая сталь. Для каких-то нож не имеет никаких блокираторов, ничего вообще, просто закрывается. Обычный швейцарец. Стоило отметить, что на штопоре была вот здесь еще накручена такая маленькая плоская отверточка. Совсем маленькая, можно сказать, микро, но она была потеряна. И, конечно же, шило. Здесь есть вот такое. Следует быть, конечно же, осторожным, потому что при работе этим шилом, вот лично у меня был опыт, когда оно имело тенденцию к складыванию в самый неподходящий момент. Никаких блокираторов тут нет, просто оно шатается. Я думаю, что это не есть гуд. Вот. И лично у меня был такой опыт, то есть я предупреждаю, не очень это удобно. Но тем не менее шило здесь есть. Мое мнение относительно этого ножа, то что он, конечно, несомненно интересен. Набор инструментов в нем достаточно нормальный для какого-то, может быть, не сильно интенсивного использования. Вот и все, что я хотел сказать по этому ножу. Спасибо всем за внимание и пока.